сильные мышцы у детей, да, когда они спазмированы. Спазм такой идет сильный, что дети, особенно ночью, начинают сильно скрежетать. Зубки как молоденькие, прям молочные, они стирают некоторые очень сильно. Напряжение это идет в голову, у некоторых вызывают головные боли. А так как не все дети могут объяснить, они начинают капризничать, да? Особенно те, которые не говорящие, они просто плачут и ничего вам не говорят. И вы таки не понимаете, что может быть проблемой. А еще раз говорю, отсюда вот так идет напряжение, и мышцы головы настолько тоже начинают как бы тянуть и напрягаться, что вызывают головную боль. И с этим, естественно, можно работать, расслаблять, остеопатически, естественно. Поэтому не затягивайте, приходите к остеопату, и мы все исправим.